Вот такая конструкция из закаленного стекла и стали называется биокамином. Как говорит реклама, это простой и безопасный способ создать теплый домашний очаг. Залил топливо, поджег и наслаждаешься языками пламени. Данную модель стоимостью 40 тысяч рублей можно ставить прямо на пол. Она не требует дымохода, а работает на биоэтаноле, то есть спирте, как обещано, не выделяющем при горении никаких опасных веществ и неприятных запахов. Производитель заявляет, безопасно даже случайное опрокидывание. Что ж, проверим. Вместе с Сашей Цыганковым и экспертом-экологом Сергеем Сысоевым. Для начала испытание носом. Ну, ощущение такое, что какие-то нотки такие, причем вот именно органические, даже не просто чистый этанол, а вот с каким-то древесным, что ли, запахом. Некоторым коллегам в студии этот аромат напомнил свежеиспеченные пирожки с яблоком, других, наоборот, смутил. В общем, запах все-таки есть, хотя и не сильный. Замеряем температуру. По паспорту нагрев боковых стекол не должен превышать 70 градусов. Прибор показывает где-то 66, 62, 60 градусов. Это внутренняя поверхность стекла, поэтому здесь производитель не обманул. Просто очень теплая, вот здесь вот прям горячая, но, мне кажется, обжечься нельзя. Температура поверхности самой горелки тоже оказалась не выше заявленных 130. А вот 400 мл биотоплива не хватило на час горения, как обещал производитель, и вскоре пламя стало совсем хилым. Вот прошло чуть более 40 минут, и огня практически нету. Вот, кстати, опыт реального пользователя. Кристине Бондаревой наши коллеги из программы «Дачный ответ» сделали дизайнерский ремонт мансарды и установили похожий, но еще более крутой биокамин с автоподжигом почти за 400 тысяч рублей. Это настолько красиво, ну прям красиво. Мне нравится, что он, как сказать, в эксплуатации неприхотлив. Кнопку нажал — горит, кнопку нажал — потух. Ну, все остальные моменты этим занимается муж. Кристина говорит, что теперь и комната нагревается быстро, и время в ней стало проводить приятнее. Вот только когда закончилось оригинальное топливо, хозяева решили купить замену подешевле, и начались проблемы. Появился запах. Ну вот газ, когда горит, есть же запах, только этот вот он чуть сильнее. Мы тоже его почувствовали во время съемок и даже приоткрыли окно. Так что придется Кристине, видимо, все-таки платить примерно по 500 рублей за литр оригинального горючего. Ну а не выделяет ли оно чего-то вредного? Наш эксперт проверил количество угарного газа и формальдегида и опасностей не нашел. Значения, которые мы получаем непосредственно сейчас в режиме реального времени, они не превышают предельно допустимых концентраций для жилых помещений. Ну а теперь смертельный номер. Что будет, если опрокинуть камин прямо на пушистый ковер? Пожарные готовы? Так, раз, два, три. Аккуратненько. Оп. Действительно ничего не вылилось, действительно все осталось внутри. Давайте вернем это на место. Итак, с точки зрения пожарной безопасности и выделения вредных веществ, с биокамином все в порядке. И если не экономить на топливе, то и с запахом проблем не будет. Но свою личную реакцию лучше все-таки проверить перед покупкой. В целом, несмотря на мелкие недочеты, уюта это устройство действительно добавляет. Наш вердикт — чудо!